Так вот, мотоблок МТЗ, двигатель Вейма, 13 лошадей. Что мы имеем? Прошлый год все было хорошо, в этом году не смогли мы с фрезой работать. Почему? Потому что чихал, пердел, не тянул, при нагрузке вообще ничего не срабатывало. Короче, перебирал я все, что можно. Жиклеры чистил, свечи менял, 4 штуки. Вот там пружинка какая-то есть. Вот там, говорят, ее менять, что-то делать. Ничего не помогает. Наткнулся ролик. Один дедушка какой-то, наверное, судя по голосу. Попробовал провод воткнуть. Короче, засунул провод сюда. Прикрутил провод на свечу туда. Заработало. Мама, не горюй. Так что советую всем, прежде чем лазить, попробуйте заменить.